Догадался, куда мы пошли? Конечно же, мы пошли на поиски. Такую лодку я видела впервые в жизни. Такая колоритная. А вот моллюск. Прогуливаясь по берегу Ульяновской области, мы с семьей наслаждались этой красотой и свежим воздухом. Их так много. Ты прям ходишь по ним, по этой древности. А вот это вообще кладезь. Кладезь, золото. Вы посмотрите, какой рисунок. Это все раньше было живо. А сейчас все окаменело. Потрясающе. Приезжайте к нам и тоже наслаждайтесь природой.